Добрый день каждому из вас. Я вас всех приветствую. Это снова помощь из святилища. Помощь из святилища. Это я, ваш брат Приск из Монреаля. Я рад снова вас видеть. Я убежден, что с вами все в порядке. Я убежден, что наш Бог, которому мы служим, Он продолжает быть с вами, Он продолжает оберегать вас, Он продолжает просто укреплять вас, Он продолжает питать вас своим словом. Итак, снова повторяю, это помощь из святилища. Ваш брат Приска. Итак, сегодня, как я уже было анонсировано, я буду делиться с вами словом. И я назвал таким «Остановись». Я назвал так «Остановись». Почему остановись? Неужели ты куда-то бежишь так быстро, что нужно остановиться? Неужели ты чем-то занят, что нужно остановиться? Я убежден, что Бог проговорит к тебе. И Бог что-то тебе скажет. Поэтому никогда не подкупайся, никогда не стесняйся, не будь таким. Ты можешь делиться этим эфиром с другими людьми, для того, чтобы также и другие они были благословены. Ты можешь приглашать других людей, потому что эти встречи, они у нас проходят каждую неделю в то же самое время. Конечно, я не могу сказать такое время, как здесь в Монреале, потому что смотрят с разных мест. Но знаете одно, в то же самое время, как и сейчас, мы будем выходить в эфир. Я убежден, и я молюсь о том, что Бог всегда помогал, Бог дал всегда свежее слово, свежее откровение, которым я мог бы делиться с вами для назидания, и не только вас, но также для назидания самого себя. Потому что Библия говорит нам, что зачем думать о спасении других, если сам окажешься вне этого спасения. Поэтому я молюсь, я питаюсь также тем же словом. Когда я с вами делюсь, я укрепляюсь. Когда я с вами делюсь, я тем же самым кормлю самого себя. Итак, остановись. Это название нашей сегодняшней темы. И основное место Писания это будет Псалом 45. Это будет Псалом 45, и место, которое я читаю, как взял за основу, является тем стихом, который мы так часто употребляем, мы это часто используем. Написано, 45-й Псалом, стих 11. Такие слова написаны здесь. «Остановитесь и познайте, что я Бог. Буду превознесен в народах, превознесен на земле». Итак, остановитесь и познайте, что я Бог. И, конечно, Слово Божье можно пойти в разных направлениях, но я взял этот стих, я захотел немножко углубиться в нем. Я захотел немножко посмотреть контекст написания этого стиха. И когда мы с вами читаем 45-й псалом, это потрясающий псалом, это псалом, который дает надежду, это псалом похожий на 90-й псалом. Если 90-й псалом говорит нам также о бедах, да, о заразе, которые приходят полночи, то есть о том, что атакует нас внешне, которые вокруг нас, разные атаки, болезни, эпидемии и так далее, то Псалом 45 также говорит о катастрофах, но больше о таких, о земных, то есть о таких землетрясениях, таких возмущений воды и так далее. То есть это и 90 и 45 это те псалмы, которые укрепляют нас, когда мы проходим тяжелые ситуации, когда мы не знаем, что делать, когда смущение пытается атаковать вас, тебя или меня, мы тогда держимся, мы поднимаем это. И 45-й псалом, смотрите, что написано в начале, 2 стих. Бог нам прибежище и сила, скорый помощник в бедах, поэтому не убоимся. Хотя бы поколебалась земля, аллилуйя, и горы двинулись в сердце морей. Бог нам прибежище и сила. Бог твоя сила, Бог прибежище. И во всем этом псалме, весь псалом, когда ты читаешь, ты видишь человека, который провозглашает
о помощи Бога. Ты видишь человека, который утверждает, что Бог помогает. Ты видишь человека, который уверяет, который уверен в помощи от Бога. Он не сомневается. Он говорит, Бог скорый помощник. Он не медлит. Он не медлит. Он хранящий тебя, хранящий Израиля, он не спит, и он не дремлет, он всегда придет на помощь. Я рад этому псалму, я рад тому, что сыны Каревых, которые являются авторами этого псалма, они написали об этом. Но я хочу тебе что-то себе показать. Среди этого всего, среди этого прославления Бога, среди этих слов веры, Бог врывается. Посмотрите внимательно весь псалом. Только в одном стихе Бог говорит. Человек описывает, он говорит о Боге, что Бог такой, Бог делает такие, все изменится, Бог дает помощь. И потом, в стих 11, аллилуйя, Бог говорит, остановитесь и познайте, что я Бог. И можно спросить, потому что очень часто этот псалом, этот стих мы его используем, да, остановиться, то есть ты много работаешь, там много суеты, остановись немножко, подумай о Боге. В основном мы его именно в этом контексте смотрим, в основном в этом контексте мы слышим проповеди. Но когда ты читаешь внимательно в Библии, в этом стихе, там человек, он не находится на работе, там человек не в суете, там человек плохого ничего не делает, суетного ничего не делает, там человек наоборот возвещает Бога, он поднимает авторитет Бога, он говорит, Бог скорый помощник в бедах. Поэтому не убоимся, хотя бы даже поколебалась земля. И сердце двинулось в море. И в этом плане мы не боимся. И в это время Бог приходит. Он говорит, остановитесь. И познайте, что я Бог. Аллилуйя. Боже, что плохое я делаю? Что плохое, чтобы остановиться? Я же весь тебя прославляю. Я же возвещаю твое имя. Я же не в суете. Я же сейчас, я не знаю, я же не на турбазе. Я же, извините, не на море. Я же не на солнце там отдыхаю. Как остановиться, как познать тебя? Я же о тебе говорю. Святые. Святые Божьи люди. Да, ты можешь поделиться этим эфиром. Поделись с другими. Приглашай людей. После этого эфира поделись, распространяй. Пусть люди знают истину Божью. Пусть люди назидаются, как и ты, как и я. Сейчас мы назидаемся, пусть люди назидаются. Итак, Бог врывается в этом. Бог врывается. И он говорит только один раз в этом стихе. Один раз в этом стихе. Остановитесь и познайте, что я Бог. Буду превознесен в народах. Буду превознесен по всей земле. Интересно. Очень интересное размышление. Интересно. Почему, Господи, я должен остановиться? Я же ведь Тебя прославляю. Я же ведь говорю о Твоих чудесах. Я же ведь говорю о Твоей силе. Почему я должен остановиться? Господи. Бог говорит, да, это правильно все, что ты делаешь. Но остановись и познай, что я Бог. Потому что иногда мы настолько увлекаемся тем, что Бог дает победу на какой-то сфере. Мы увлекаемся, и мы задерживаемся только на этом уровне. И нам кажется, что Бог только этим и занимается. Нам кажется, что Бог только на этом уровне остановился. Теперь в наши дни я смотрю везде, что? Коронавирус везде сейчас. Везде коронавирус. Все говорят об этом. Даже люди, которые раньше были очень пассивными в интернете, пассивными на Фейсбуке, включая христиане, теперь активны. Чем они делятся? Новости о коронавирусе. Там такое нашли, там такое нашли, там такое нашли. То есть мы словно остановились. Уровень Бога — это уровень коронавируса. И нашего Спасителя, нашего Иисуса Христа, как коронавирус. Иисус победит коронавирус. Иисус, Он исцеляет. Иисус помогает. Иисус, да и аминь, слава Богу. Но дорогие, о, послушайте, дорогие.
No Bog. Iisus Hristos onde ne остановится на коронавирусе. Иисус, Он намного больше, чем коронавирус. Иисус выше, Он говорит, святые, ребята, остановитесь, познайте, что я Бог, я выше всего. Не держите меня на уровне борьбы с коронавирусом. Не держите меня на уровне простой борьбы с коронавирусом. Я победил смерть, я победил ад, я разрушил проклятие. Я не оружие против коронавируса, это слишком маленькое. Я Бог, познайте, что я Бог. Познайте, что я выше морей, я выше гор, я выше этих стихий. Я намного больше. Я думаю о народах. Я Бог. Остановитесь, познайте, что я Бог. Я буду превознесен в народах. Поэтому, дорогие святые, давайте мы остановимся на уровне того, что мы только думаем о коронавирусе. Что наш Бог, Он только коронавирус и делает каждый день. Везде смотри коронавирус, коронавирус. Нет, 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 нет. Святые, нет, нет, нет и нет. Бог намного сильнее. И мы не можем с вами сейчас остановиться. И все, что мы сейчас проповедуем, это как Иисус побеждает коронавирус. Эй, святые, а где тема о победе? Где тема о святости? Где тема о чистоте? Где тема о воспоминании нужды? Неужели мы свели Бога только на борьбу с коронавирусом? Да нет, я Бог, я выше всего этого. О, киндарабусея, я Бог, я выше этого. Я хочу быть превознесенным в народах. Я хочу быть превознесенным по всей земле. Я хочу, чтобы люди спасались. Моя цель не просто исцелять от коронавируса. Для меня исцеление это ваша часть. Я вам уже совершил исцеление. Берите. Я хочу, чтобы все люди спаслись и достигали познания истины. Я хочу, чтобы люди спасались. Я хочу, чтобы народы спасались. Я хочу, чтобы Евангелие было проповедовано. Я хочу. Это мое желание. То, что хочу я. То, что хочу я. То, что я хочу. Желание моего сердца. Это спасение людей, спасение душ. Чтобы мое имя, оно было превознесено во всех народах. Чтобы мое имя, оно было превознесено по всему лицу земли. Поэтому, святые Божьи люди, святые, я не говорю, что это плохо, когда мы молимся про коронавирус. Нет, все в порядке. Но мы не можем свести Бога. Мы не можем остановиться на этом уровне. Бог намного больше. Бог намного выше. Бог сильнее. Бог могущественнее. Коронавирус, послушайте, нам дано власть. Это уже не Бог сражается. Это мы должны употреблять ту власть, которую Бог нам дал, для того, чтобы остановить это. Это нам дано власть. Тебе и мне дано власть от Бога, чтобы мы могли разрушать это проклятие. Мы могли говорить нету его распространения в наши дома, в наши города, в нашей церкви, в наших братьев и сестер. Мы должны говорить нет. Но Бог говорит, остановитесь, познайте, что я Бог. Ай, познайте, что я Бог. Я не мыслю вашими категориями. Я как Бог не мыслю категориями коронавируса. Нет, я мыслю широко, глубоко, намного шире. Как Бог, я мыслю намного шире, намного больше. Посмотрите объемнее. Давайте, святые Божьи люди. Это прекрасное время для церкви. Это прекрасное время. Сейчас это название коронавируса. Оно известно почти что по всему миру. А имя Иисуса Христа. А имя Иисуса как? Святые. Имя Иисуса. Имя нашего Царя. Имя нашего Господа господствующих. Имя нашего Спасителя. Как? Он говорит, я буду превознесен. Я буду прославлен во всех народах. Поэтому, святые, во всех чудесах, которые мы видим, этот стих, который мы читали, остановитесь и познайте, что это я. Вопрос не в том, что человек, он там что-то делал неправильное. В том, что человек, он лежал на диване и так далее, ничего не делал, там уставшим. Нет. Бог сказал, когда мы читаем внимательно 45-й стих, 45-й стих, читайте внимательно этот псалом, вернее, стих 11. Но весь псалом вы увидите, вы заметите, что весь псалом человек говорит о Боге, о чудесах, о вере. Но потом стих 11, Бог как бы врывается, Он заходит, Он говорит, эй, остановитесь, познайте, что это я. Хватит говорить об этих горах, хватит говорить о том коронавирусе, хватит об этом, хватит как бы распространяться вокруг. Говорите обо мне, говорите об Иисусе Христе, говорите о спасении, говорите о освобождении от демонов. Говорите о разрушении проклятия.
Говорите о его любви, о его принятии. Святые, вот к чему ты и я, мы призваны. Итак, остановись. Не будь тем, который распространяет весь больше и больше коронавируса, но говорит больше и больше о Боге, чтобы его имя было распространено по всему лицу земли, чтобы он был превознесен в народах. Аллилуйя! Слава Богу! Поэтому я рад, что сегодня мы могли быть вместе. И я молюсь. Я благословляю твой дом. Я благословляю твою семью. Я благословляю твоих детей. И я провозглашаю победу Божью в твоей жизни. Я говорю победа Божья в твоей жизни. Я говорю восполнение нужд и потребностей. Я говорю, пусть нужды восполняются по богатству нашего Господа Иисуса Христа. Пусть нужды твои, они восполняются. Пусть нужды восполняются. Бог, которому мы служим, Он силен не только спасти тебя, Он силен накормить тебя, Он силен позаботиться о твоих финансах, Он силен позаботиться о твоих детях, Он силен все это сделать. Поэтому, благословляя, я благословляю ваши дома, ваши церкви, вашу работу, ваше служение. И я хочу сказать вам последок. Иисус, Господь, давайте мы будем распространять весть о Нем. Остановитесь и познайте. Познай, размышляй, получай откровение, знай, что я Бог. Я не хочу пойти глубже в этом стихе. Но познать, это будет одним. Это совокупиться. Адам познал Еву, и у них был ребенок. От твоего познания Бога должен быть плод. Адам познал Еву, и от этого познания был результат, был плод, дети были. Поэтому от познания между тобой и Богом, от этих взаимоотношений должен быть плод, результат, чтобы его имя, оно было распространено, оно было возвеличено по всему миру, по всей лицу земли. Пусть Бог благословит тебя и хранит тебя. Иисус на троне, Иисус Господь, Иисус все и еще на троне. Это был ваш Приск из Монреаля. Это помощь из святилища. Мы встретимся в следующей неделе в то же самое время. Не забудь распространять, не забудь делиться. И пусть люди также благословляются, точно так же, как и ты сегодня был благословлен. С миром Божьим. Аминь.